Добрый день! Вашему вниманию отрывок из Анны Калинины Толстого. Он поднял голову, бессильно опустив руки на одеяло. Необычайно прекрасная и тихая. Она безмолвно смотрела на него и хотела и не могла улыбнуться. И вдруг из того таинственного и ужасного нездешнего мира, в котором он жил эти 22 часа, Левин мгновенно почувствовал себя перенесенным в прежний обычный мир, но сиящий теперь таким новым светом счастья, что он не перенес его. Натянутые струны все сорвались, рыдания и слезы радости, в которых он никак не предвидел, с такой силой поднялись в нем, колебля все его тело, что долго мешали ему говорить.